5 июня, утро. А вот шестерочка. Шестерочка там, в оттяжке. Одно вот. Голубенок еще молодой совсем. Вот вчера приподнялся. Сегодня вот. А этих чуть-чуть стянуло. Там тоже есть сырой совсем. Гребут потихоньку. Потихоньку гребут. Туда их за дома кидают. Загребают. Стартанул. Постарше голубенок. Борьба с ветром. Стих ветерочек вроде надходят. Голубятки. Сильный давящий ветер утром. Для тренировки нормально. Там 7 штучек их. Что постарше, что помоложе. Они еще и ветра такого не видели. Молодцы, сложились. А этот надошел. Сейчас покажу его. Надошел и над домом кайфует. Сейчас и те потянутся. Сейчас затянула их в гору. Потянула. Пара вообще гребет. Вчера белые и сивые полетали неплохо. Вот красиво сейчас. Надошли над дом. Сейчас опять их скинет. Неплохой голубеночек. Вот, начала их складывать опять.
Ветер порывами. Для этих голубят и полетали неплохо. Молодцы. Это вообще первый лед сегодня. Прохладненько, в 7 часов начал. Адреналина пока нет. Надеюсь, будет. Такой ветер между домов с сквозняками. Вот такое он. Это между домов. Спасибо всем, кто смотрит. Будем продолжать.